песни «Заговор на похудение». Поехали! Мать Маржиха, дай погоды, все мое сало твое! Этим летом в рамках празднования 300-летия Кузбасса Кузбасским центром детского и юношеского туризма и экскурсий совместно с Министерством образования и науки Кузбасса разработали и организовали региональный этап всероссийского слета юных туристов по следам экспедиции Петра Чихачева. Именно Петр Чихачев определил границы Кузнецкого бассейна и дал название Кузбасс. Областная туристско-краеведческая и научно-исследовательская эстафета взяла свой старт 1 июля в поселке Итат Тижинского района и завершилась 30 августа в окрестностях села Ваганово у подножия горы Пихтовой на границе с Новосибирской областью. Данный маршрут, а это 810 километров, разделен на 16 этапов, в которых принимают участие все территории Кузбасса. Начало и окончание каждого этапа маршрута сопровождалось передачей эстафетного свитка, в котором каждая группа туристов оставляла свои пожелания следующим участникам эстафеты. Я представляю, как он подо мной сейчас прогнется. Давай, Зоя. Зачем ты положил такое шатающееся дерево сюда? Было тяжело, но мы справились. Единственное, что ничего не успели увидеть, потому что мы шли по высокой траве, поэтому каждый день мы видели только высокую траву и ноги впереди идущего человека. Больше ничего. Маршрут всей экспедиции был проложен на основании исторических карт с соблюдением маршрута Петра Чихачева 1842 года. Подробности и особенности маршрута записывались в полевые дневники каждой группы ребят, посредством которых будет создан сборник-путеводитель «Путешествие по следам экспедиции Восточный Алтай Петра Чихачева» 1842 года, предпринятая в 2021 году. Сравнительная ретроспекция. И как бы далеко от нас не было прошлое, оно является проявлением настоящего. У похода есть начало, а конца походу нет. Мы прошли дорог немало, но огромен белый свет. Ты никогда, пожалуйста, на белый свет не жалуйся. Он переполнен тайнами необычайными. Ты никогда, пожалуйста, на белый свет не жалуйся. Он переполнен тайнами необычайными. Но не сделаешь ни шагу, сразу выбьешься из сил. Если стойкость и отвагу в трудный путь не захватил, ты никогда, пожалуйста, на белый свет не жалуйся. Он переполнен тайнами необычайными. Ты никогда, пожалуйста, на белый свет не жалуйся. Он переполнен тайнами необычайными. Пронесем мы через годы все, что начато с игры. Наши дальние походы и веселые костры. Ты никогда, пожалуйста, на белый свет не жалуйся. Он переполнен тайнами необычайными. Ты никогда, пожалуйста, на белый свет не жалуйся. Он переполнен тайнами необычайными. Но не сделаешь
шагу. Сразу выбьешься из сил, если стойкость и отвагу. Трудный путь не захватил ты никогда, пожалуйста. На белый свет не жалуйся, он переполнен тайнами необычайными. И никогда, пожалуйста, на белый свет не жалуйся, он переполнен тайнами. Пойдем? Пойдем или нет? Вперед пойдем? Вперед пойдем, да? Да? Вперед? Чё? Домой.